Добрый день, дорогие друзья. Моя стиральная машинка Bosch, Made in Германия. У нас тут проблема в чем? Проблема была залита водой полностью, так весь половина стиралка. Вот мы тут видим, все это заклинивший полностью. Да, вот такой ситуация. Оставим все хорошенькое. Посмотрим, чиним. Вот такая у нас мастерская, метро Пражская. Позвоните, ремонтируем вашу стиралку, посудомойку.